Так, витаю всех на своем канале Сегодня хочу рассказать По поводу Мини трактора, который я сейчас делаю Это как бы больше Скажем так, переделка Старого Значит, что у нас тут вырисовывается Задний мост УАЗ 41 зуб Дальше идет раздатка с коробкой С УАЗика потом такие самодельный колокол сцепления сваренный вот там внутри маховик волга проточенный э, вот сцепления буду победовский потом идет кусок моста москвичевского вот так вот тут соединенный потом в дальнейшем будем разбирать ставить сцепление сниму обзор вот там вот, вот так вот мы закосынились на болты и все вот Потом а тут будет идти шкив. Шкив. Двухручейный. И мотор будет стоять 12 лошадный из мотоблока. Продольно он будет устанавливаться. Вот. По поводу рамы пришлось вот так вот Тут и до заужения для того, чтобы не мешало переднему мосту колесам. И пришлось поднять через то, что расстояние от качения моста от верхней точки до низа 47 сантиметров пришлось вот тут раму переделать. Как бы тут, ну, все просто. Тут мы вырезали, сваривали все. Тут дал вот такие косынки Тут по сантиметру швеллер все зарезанный тут. И тут зарезанный для того, чтобы опустить и сделать это расстояние. Вот получается там все у нас теперь проходы вот так вот станы. Ну, вот эту штуку мы потом доработаем. Тут посадятся болты, прикрутится мост. Теперь нам надо сейчас будет по свободе снять двигатель с того трактора, поставить сюда. Для того, чтобы выставить вот цей момент по поводу наклона фланца. Вот. Чтобы дальше можно было тут уже завязываться за ну, с рамой, заканчивать раму. Снимать и полностью обваривать, перевертать, красить, делать крепление раздатки тут. Думаю, тут еще крепление сделать дополнительно. Ну и как-то тут надо будет зацепиться до этого все. Пока мыслей по этому поводу никаких нема. Вот Резина у нас снова 7.5 на 16. Диски вот эта часть с КПС. -а, вот эта часть варена середина с Волги. Если видно, тут сварочный шов да Вот так вот оно вырезалось Сейчас смотри. Внутри... А, смотри, я не покажу, там барабан мешает. Да, барабан мешает. Вот. Тормоза будем делать. Все будем, короче, делать так, как надо. Он уже укороченный. Метр десять. У него идет колея. А двигатель будет использоваться вот с этого трактора. 12 коняк мои, вполне рабочий двигатель. Поставили мы его сюда в 2014 году. Единственное, что тут делалось, это была лопнула гильза, меняли гильзу. Так все, там поршневая, все, как бы кольца осталось, ритм, заводский радиатор. Здесь он тут когда-то все прошло и слава богу. Так, э, по, по поводу переднего моста. Мост идет э, с с Москвича. Вот, Москвич. Кулаки идут поворотные с девятки. И там уже дальше соляночка. Нижний рычаг частично там используется тоже девятки. Верхний э, шаровый ланос. Конус с то там я подобрал под ту шарову сделал, все точно так же с той стороны. Единственное, там надо чуть-чуть поколдовать этими пыльниками. Ну, то будет отдельный видос, как это все работает. Да. Передняя резина на 13. Вот такая вот. Уже и трошки есть год. Ну, протектор очень хороший. Это как закуплен на варку. Так что советую, если, кто-то будет брать. Можете брать смело. Нормально ходит. Да, такие кардан выходы тут. А... Цей карданчик, наверное, мы переделаем. Там, під... С той стороны будет УАЗик, а тут останется то, что и было. По поводу компоновки, то тут такая компоновка, что идет ременная передача на редуктор. Редуктор с комбайна Херсонца, сжатки, кукуруза. Потом идет цепная передача. Іде такий корпус почибника, вал виходить. Це колись ми планували діти, але... ну там не вийшло. нам. з запорожця. Основна причина, що цей трактор саме найголовніше це те, що це сцеплення просто ну, не видерже. Диски розриває е, постійно, тому що ну, нагрузка дуже велика. Скажем так, это сцепление просто не выдерживает. Вот хочем перейти на Волговский, там уйти от цепей. Оставить хотя бы просто ремни. Вот. Потом идет Волга коробка первая. Потом идет Москвич коробка. Без удлинителей она. Тут э, отрезанный удлинитель, заваренный. Э, такие сланец сделаны под э, сальник. Тут идет просто стальные два блина. На, на станку проточены все сварены, соединены. Там внутри муфта шлицевая, соединяет два вала. Вот. Валы идут сварней тут и там. Были моменты, что э, на этой коробке сварку отрывало. Я э, снимал, разбирал, переваривал. Как бы, ну, все делает. Как бы. ну, самоделка есть самоделка, скажем так. Это не завод. Потом идет вот так вот привод э, звездочками на передний мост там идет раздатка вот такие швеллера все дело держат. Вот, включается оно вот этим рычажком. Вот. Дальше идет мост Волга 24. -ка. Колеса тут стоять передние с МТЗ 80 через вот такие проставки. Фланцы выточены. То есть переходка. Тут идет Волга, тут идет МТЗ. ступится. Сиденье с газончика. С подвеской распределитель трехсекционный старый советский цилиндр. По-моему, гильза тут на 40 штук на 20. Отличная работа. Я хватаю его с головой. Привод иншайде. вот ремня Тут же генератор и привод иншайде. гидробак впереди, аккумулятор. То есть вот так вот он будет сделанный навеска. это часть кусок с Т-40, половину вот пополам разрезали, сделали нижние тяги. Это самодельно. Центральный винт коляски ежа. Это тоже все самодельно. Это с на тяги. Так вот использовали. Вот такие у него внешний вид, так бы. Делался он очень давно у него очень много нюансов. Вот. Идея в том, чтобы сделать уже как бы исходя из всех тех проблем, которые были у нас. Еще проблема яка, что рама этого трактора, она сделана с такого швеллера. Он как бы даже, я не знаю, его швеллером называешь. То есть это гнута, гнутый профиль такой. И у него стенка там 2,5 мм, очень тонкий. Его ничего, конечно, не рвало ни до да, ни разу, но вибрации все, его трепая и хотим хочем все-таки сделать нормального десятого швеллера. То есть в то время мы делали с того, что было. На сегодняшний день у нас есть чуть-чуть материала для того, чтобы сделать лучше. Поэтому будем пробовать сделать. Ну а что получится, уже тогда будем снимать, показывать на видео. Да, и по поводу крепления. Вот это все временно. До тех пор, пока не, не выставится той фланец относительно шкива на двигателе. Когда это все выставится, то тут уже сделаются нормальные крепления, которые уже будут, скажем так, постоянно туда. Ну вот. По заднему мосту там будет тоже видос. Я думаю, я снимлю по поводу ремонта, потому что задний мост мертвый, там живого нема ничего абсолютно купили мы мост и он мертвый